Дорогие братья и сестры, в этот утренний час я с радостью приветствую всех, которые посетили Дом Молитвы и хотят славить Господа. И что мы можем сказать в этот утренний час? То, что и мы говорили, наверное, сегодня утром, когда проснулись. Слава нашему Господу за то, что Он посылает сегодняшний день, за то, что Он продолжает нашу жизнь, посылает хорошую погоду и все благословения для нас. И хочу таким поделиться местом Писания, которое записано в Псалом номер 91. Псалом – песнь на день субботний. Благо есть славить Господа и петь имени Твоему Всевышний, возвещать утром милость Твою и истину Твою в ночи. На десятиструнном псалтыре с песню на гуслях, ибо Ты возвеселил меня, Господи, творением Твоим, я восхищаюсь делами рук Твоих, как велики дела Твои, Господи, дивно глубоки помышления Твои. Если мы, когда мы начинаем читать Писание, мы видим и знаем, кто уже читал, что все на этой земле создано для славы Божьей, ибо Господь создал, сотворил все, и творение и все славит Господа. Мы читаем в Писании, что для тех людей во свидетельство, которые не знают Господа, все творение напоминает о славе Божьей, что Господь сотворил все чудно, все работает беспрекословно и все работает по Его повелению. И мы это видим и каждый день убеждаемся в этом. Но когда мы прочитаем Писание и глубже вникнем, то человек – это венец творения Божьего. Это значит то, что Человек был создан особенным, и значит он особенно должен славить Господа. Но в связи с грехопадением человек забыл славить Господа и поступают и славят все, преклоняется перед всем, но не перед Господом. А здесь мы читаем, что благо есть славить Господа, как, потому что Бог наш Творец. Потому что, когда мы смотрим на Его творение, то мы восхищаемся тем, что как все чудно устроено. Все работает и все действует правильно. И где-то, если человек вмешивается, то тогда начинаются проблемы. Начинаются проблемы, начинаются всякие дыры озоновые образовываться, плохая вода и все остальное, потому что человек не слушает Бога, а делает все для, не для того, чтобы, который не знает Бога, а делает все для того, чтобы прославить Свое имя, что мы люди, мы делаем, что хотим, потому что мы разумные. Но разумные до определенной степени, если без Бога. И в чем же благо есть славить Господа? В том, что. Мы познали Бога нашего. И то, что нам открылась Его истина, если мы просыпаемся утром, то мы действительно, как здесь говорится, утром милость Твою. Говорится о том, что те люди, которые понимают, что жизнь зависит от Господа, и что просыпаясь утром мы проснулись, и это уже милость для нас, и то, что в ночи мы будем... Говорить о истине, возвещать будем истину. Почему? Потому что когда мы прожили этот день, и где-то мы поступили неправильно или правильно, то мы увидим, что Слово Господа истина, это истина, потому что оно нас предупреждало. Если ты будешь поступать так, то случится такое. А если ты будешь поступать вот так, то случится по-другому. И когда мы придем вечером и будем молиться и раздумывать над Словом Божьим и про... проанализируем свою жизнь, то мы увидим, что действительно все истина, то, что говорит Господь, потому что Он Творец, и Он знает наперед, как лучше для нас. И здесь мы читаем дальше. Человек несмысленный, не знает и невежда не разумеет того. Тогда как нечестивые возникают, как трава, и делающие беззаконие цветут, чтобы исчезнуть навеки. Ты, Господи, высок во веки. Ибо вот враги твои, Господи, вот враги твои гибнут и рассыпаются все делающие беззаконие. А мой рог ты возносишь, как рог единорога, и я умощен свежим елеем. Око мое смотрит на врагов моих, и уши мои слышат о восстающих на меня злодеях. Праведник цветет, как пальма, возвышается, подобно кедру наливания, насажденные в доме Господнем, они цветут во дворах Божьих Бога нашего. Они и в старости плодовиты, сочные и свежие, чтобы возвещать, что праведен Господь, твердыня моя, и нет неправды в нем. Здесь мы прочитали о том, что, конечно, хорошо славить Господа нашими словами, нашими речами, но Господь хочет, чтобы мы славили нашего Господа нашими делами, чтобы дела наши были достойны наших слов, которые мы говорим. И поэтому здесь обращается на то внимание, что те люди, которые не знают Господа, которые поклоняются всему угодно только не Господу, они даже не понимают несмысленные о том, чтобы славить Господа. Но мы, которые познали истину, познали ту истину, что Иисус Христос пришел, чтобы спасти и дать спасение нам, и мы приняли это верою, и что это нам даром от Господа, что это милость Его к нам, то мы, конечно, должны славить нашего Господа всегда во всех поступках и делах. Как говорится в Писании, что за те дела, которые мы совершаем правильные, за те дела, которые они злословят, потом, когда поймут, что это правильно, то будут прославлять Господа, то и Писание нам говорит, что мы должны поступать и жить так, как Христос. И это очень важно в нашей жизни, поэтому тогда будет нам благо в нашей жизни, Господь будет нас благословлять, и когда мы войдем в Царство Небесное, то мы будем славить нашего Господа. И те, которые достойно здесь прославляли Господа, получат еще не просто, не просто спасение, а будут еще венцы, будут, будет награда за то, что мы здесь были, насколько мы здесь были правильны перед Господом, насколько мы старались славить нашего Господа в наших делах и наших поступках. Потому что иногда говорить можно красиво, можно возвышенно говорить, но когда начинается настоящее испытание, начинается или не настоящие, даже самые простые, то выдерживаем ли мы их? Поступаем ли мы так, как мы говорим? Или все-таки опять у нас получается пробуксовки? Поэтому, дорогие братья и сестры, хотелось бы, чтобы мы, каждый, кто надеется на Господа, чтобы в нашем жизни славился наш Господь. И в, и в этот утренний час, чтобы Он славился в нашем собрании. Аминь. Помолимся.